посмотрите, что здесь. Что здесь? Ёханый бабай. Как вы думаете? Это белый гриб. Белый гриб. Так. Один он быть не должен. Один он быть не должен. Один он быть не должен. Не должен быть один. Тихо, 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 тихо. Тихо, ребята, тихо. Спокойно. Спокойно, чтобы нас не услышали. Почему? Потому что я нашел еще один. Хороший. Так, посиди спокойно. Сейчас будем тебя срезать.